Друзі, всім доброго вечора! Сонячна Іспанії з офісу компанії Invest Life. як завжди, кожну середу проводимо цікаві ефіри з цікавими людьми. знайомимо вас з цікавими історіями про те, як влаштувати життя і бізнес в Іспанії. І вибачте за те, що довго не виходило до вас в ефір. Були у нас трошки невеличкі технічні затримки, але все налаштували, все є. Ми в ефірі. сподіваюся, у вас гарний звук. Нагадую, що у нас є чатик. Ставте вподобайки, лайки, задавайте питання нашому гістю в живому ефірі. В прямому він на них відповість на будь-які питання. З вами завжди я сьогодні. Менеджер компанії InvestLife, Євген Світков, засновник компанії InvestLife, Володимир Кінаш і наш гість, зірка місцевого тіктоку тереєнського. которая приехала сюда, начинает свое жизнь, свой бизнес с родиной, со э, э, своей дочерью. Влад Лещенко. Влад, да, рады рад, тебя видеть. Да, взаимно, друзья, всем спасибо, всем привет, спасибо, что позвали. Наконец-то собрались и... тиктокеры, да? Да, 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 я уверен, что интервью будет интересно, потому что хочется аж выговориться и с удовольствием с вами пообщаться. Супер, мы очень рады, что у тебя такой настрой Вова, как тебе? Классно. Готовий? Весело, буде цікаво, так. Давно не я тіктоком займаюся рік, влад займається, буде про що поговорити. 100%. 100%. 100%. Але влад тебе вже приплюнув по питання. Ну, слухай, він займається більше, напевно. Я так не пишу багато. Скільки ти відео в день? Мінімум 10, я втрачу 10, 10. 10. 10. Ну, в да. день. Мама мій. У мене по статистиці тисячу відео загружено в ТікТок. У тебе скільки десь? У мене 1550 за полгода. 1550. Yeah. Тобто вже на 500, на 500 більше. А в мене рахують 12 тисяч підписників з тисячі відео, а в тебе 17 тисяч з полтори. Ну плюс-мінус ну, ти розумієш, в нас вирішує. Да, у нас, виходить, по статистиці, грубо говоря, те ж саме. Йде. Середні, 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 да. Да. Так, давайте ми забігаємо вперед про да, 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 да. Давайте просто познайомимось, так, почнемо спочатку, познайомимося з нашими. Ось тями, хто нас дивиться, потім нагадую, ми ефір зберігаємо, можете придивитися, якщо у вас сьогодні немає часу, також буде в Тіктокі нарізочки класні. Влада. Да, у Влада, у нас можна буде так, можна буде подивитися. Влад, розказуй, як ти е, потрапив взагалі твій шлях в Іспанію, чим ти займався до Іспанії, де ти проживав, чим займався, коли Давай приїхав. Давай Начнем. спочатку. Мені 29 років, я сам з Ніколаєва, України. Е Прожил там до 25 лет плюс-минус и оттуда уехал с Израиля. Ой, в Израиль. А, в Израиль. В каком роде был? Это было 4 года назад, получается. Угу. То есть в 2020 году я туда уехал с женой в Израиль, еще до войны, до всех и событий. И до пандемии, например. Нет, как раз вот был конец пандемии, мы такой уже после середины приехали в пандемию в Израиль. Вы, вы и... туда на ПМЖ поехали? Просто? Мы поехали на ПМЖ, да, у нас были вопросы по здоровью, у нас была возможность сюда переехать, спасибо большое бабушке моей жены, и у нас все документы, то есть и мы спокойно приехали, с первого дня нам дали гражданство, и мы начали как бы вливаться в ту страну. Класс. Да, очень интересная тоже история по поводу Израиля, мы там прожили, считай, почти с 35 года. И наша страна это сначала вроде как мы ее приняли, потом мы ее просто перестали Отверки. принимать настолько, что все, мы решили, сейчас расскажу, что мы уезжаем, а уезжаем куда? В Польшу, потому что мы жили в Польше годик, там в 2015 году. И все, начали учить польский язык, там подготовили все по квартире, чтобы спокойно можно было переехать. И начинается война в Украине. И мы прекрасно понимаем, что ну, Польша это точно не вариант сейчас, потому что большое количество наших туда поедет и будет гораздо все сложнее. И нам всегда в Израиле говорили, что Израиль вас полюбит тогда, когда вы его полюбите. То есть он, он вам даст все тогда, когда вы его полюбите. И реально так случилось. Мы все начали... еврейско народных народов. Да, это, это, но это какая-то правда, мы начали когда его действительно любить и по сей день я его очень сильно люблю. И эта, э, эта страна начала вообще по-другому все давать нам. Ну, то есть у нас начало получаться появля... по -по касаемо там, работы, здоровья, всего-всего-всего остального. Э, но тоже в Израиле всегда были войнушки, назовем их так, да. И мы пережили не один обстрел, и там трехнедельный, а Мы жили в ришон лицелоне Это такой центр страны, от тель 15 километров плюс-минус. И как бы до нас тоже долетало, частенько долетало, но ну, не так, как там, кто люди живут в Аждоде, то есть максимально близко к сектору Газа. Да. Все, вы приняли рішення про выезд тоді, коли реально вже прилетіло, це коли было томасово. Когда, когда не прилетело, когда уже не перешли на территорию, начали творить ужасные вещи. А, это було... да. вы тут еще были в Израиле. Мы еще были в Израиле, мы с утра проснулися в новости, все в шоке, и го числа мы уже выехали. Ого. Мы 8 числа сразу уехали. Я как бы не думал ехать, не ехать. У нас родилась дочь, ей сейчас два года, чуть больше уже. И я сказал, я не хочу сбегать с своей дочерью в бомбоубежище. Ну, это мы... инстинкт самосбережения. Да, спросил, все, а? то есть я принял решение, я говорю, мы уже, мы все бросили. Может быть, мы чуть поспешили, я сейчас это понимаю, но на тот момент мне казалось, что нужно, мне и моей жене казалось, что нужно делать именно так. И мы выехали в Грузию. Грузили, Грузию покайфовали месяц. Я там да, отъел себе. Ты, я так вижу, ты легкий на подъем, типа там. Да. Что тут не подобается да, так, силы да. так Ну блин, ну вот так да. И мы поехали в Грузию. Максимально было просто поехать, и мы там реально наели себе пузо и начали думать, что делать дальше, куда двигаться вообще. У нас было четыре страны на выбор Германия, Голландия, Бельгия и Испания мы выбирали по документам, где принимают украинцев. Mm -hmm. А вы выбрали, умы, конечно, да, какие умовы краше для украинских да, бизнесов? Да, да, да. Э -э Германия нас готова была принять, Бельгия была готова принять, нам уже в Бельгии нашли жилье, то есть там вот эти пособия для старта, как бы обучение, все-все-все было, мы уже все узнали, можно было ехать, но сыграл очень сильно большой один фактор, мы когда жили в Грузии, мы почувствовали чуть плохую погоду, и пожив Мои родственники жили в момент в Германии, они нам рассказывали, какие погоды постоянно. А после Израиля как бы там жара, солнце, там климат. И мы говорим, ну, наверное, давай Испанию рассматривать. Про Испанию я знал только одну вещь, то, что здесь нет работы. Мне всегда где-то я это слышал, мне все говорили, да. И вот на протяжении всей своей жизни об Испании только знал, что здесь типа нечего делать. Все. То есть основным критерием выбора Испании был климат? Солнце. Климат. Реально, вот честно, в тот момент это было... Ты не думал климат. про работу, чем ты будешь Абсолютно заниматься, нет. не было жодных планов. Вообще никаких не было планов. Просто вот Испания. Единственное, что еще подкрепилось, почему сюда приехали, у нас знакомые, которые с Израиля выехали, они сюда приехали на две недели раньше. А, и вот трошки вам. Они такие, Влад, слушай, тут что в Израиле, все кайфово, все круто, давай приезжайте. Мы так, ну, давай, ну, типа, все. Тут, он, тут сразу, не... сразу питание. Э, Испанию, какие места выбрали для приезда, сразу травех? Э, нет, сразу не Теревьеха, было, было Аликанте. Э, мы начали в Аликанте смотреть, Малагу. Потом я построил территориально Малого мне не подошла, потому что я понимал, что она находится прям очень далеко уже от всего, как бы. Угу. Э, и выбрали Аликанте. Начали смотреть по Аликанте квартиры. Поняли, что нужны да, депозиты а, в дорого. основном за 6 месяцев. Хотя, то есть суммарно там получалось 8 платежей, мы понимали, что на тот момент мы не потянем ехать в новую страну. Ну вот так, это треба сразу 8 тысяч евро видать да, и Это чтобы минимум просто отдать, чтобы просто заехать. Это правда. И... Торревьеха в этом плане, я по сей день всем говорю, что Торревьеха в этом плане для старта, как жизни в Испании, идеальный город, потому что всего лишь там за три платежа через агентство снять квартиру дистанционно, очень просто, как мы и сделали. Мы по видео видели квартиру, приехали, заселились и все, скинули один месяц депозита. Класс. Угу. То есть вот и поэтому мы выбрали таревьеху, чтобы максимально было просто заехать и цена аренды была ну, более-менее ну, адекватная. Ниже, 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 ниже Валиканта. Да, да. А сколько и... в было, сколько в э, э, Мы сейчас в э, Торревьехе платим 650 евро, это две спальни у нас. Угу. Обыкновенная нормальная испанская квартира, как бы такая с, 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 с частично новой мебелью испанской, так сказать. До моря далеко? Э, до моря, то нет вообще там метров 500. Да угу. э, здесь вот центр, грубо говоря, мне до Меркадона 3 минуты ходьбы, грубо говоря. Аликанте там от тысячи. От там, тысяч. Да, mm. мы когда да, смотрели, искали как бы что-то такое более-менее, опять же районы. Да, слушай, Аликанте там блин, красивый, тики вот узбережная зона, да, Или все это самое, как привет. Да, но там. Ну, слушай, там. ну Аликантов, допустим, вот мы сейчас э, собираемся переехать в Аликанте э, после лета. Почему? Первое, переехать? Было... Переехать. Почему первое? Это для своей работы, мне это нужно. И второе это э, для нас как бы более интересный город. Почему? Потому что это, во-первых, полноценный город. Он существует зимой и летом полностью. Теревеха тоже зимой функционирует не так, как там Ломаток, Гордомар. Ну, да? а, Аликанте в этом плане нам больше нравится. Там трамвайчик есть. Но для да. разведки да. для для есть... бизнеса нам сейчас это необходимо. То есть, э, поэтому мы собираемся после этого пережить. Вот и, в принципе, вот так мы оказались в Испании. Чем я занимался у меня? <связывая> За всю свою жизнь, как бы там было две работы, я всегда в основном занимался чем-то сам себе, где-то что-то продавал. У меня всегда было все связано с продажами. В Украине у меня был магазин на розетке, я занимался на маркетплейсе. Потом магазин детских кровати в интернете и в Одессе именно магазин был. Мы там поставляли на Молдову, у нас было прямое, прямое дистрибьюторство с Украины. Очень хорошие кровати. Кстати, ими тоже хотел заниматься в Израиле, но там чуть не сложилось. То есть, в принципе, у меня какого-то там <coughs> устоявшегося бизнеса до этого не было. Я очень много и всегда обучаюсь у для себя, там, сильных людей э, именно в э, сфере, именно как предприниматель. Uh -huh. И вот когда я здесь оказался, в принципе, я начал э, вот эти все знания наконец-то применять. Накопичиваться и якость да, их применять. Да, то есть они у меня постоянно накопичивались, как ты говоришь, и сейчас я чувствую, что я начинаю их уже использовать наконец-то.